Помимо конвекционных печей-каменок, в последние годы стали весьма популярны инерционные печи-сетки с большой массой закладываемых камней. Такие печи позволяют создавать более мягкий микроклимат в парной. Однако есть и другая сторона. Проведенный сотрудниками компании «Костер» анализ показал, что большинство печей-сеток имеют схожие и очень весомые недостатки. Во-первых, отсутствие конвекции и большая масса камней увеличивает время нагрева парной в 3, 4 и более раз. Расход дров значительно больше, срок эксплуатации печей существенно меньше. Во-вторых, камни, расположенные ближе к стенке, удалены от теплоотдающих поверхностей топки, поэтому нагреты хуже. Получаемый с них пар далеко не самого лучшего качества. Сотрудники компании «Костер» разработали уникальную конструкцию печей-сеток, воплощающую в себе преимущества инерционных и сохраняющие сильные стороны конвекционных печей. Печи «Костер-сетка», в отличие от других печей-сеток, имеют высокую динамику нагрева воздуха. Конвекционно образующие сечения, которые сохранены на передней и задней стенках топки, позволяют нагревать все помещения бани всего за 1,5–2 часа. С 2015 года на печи «Костер-сетка» устанавливаются штампованные экраны, эффективно охлаждающие стенки топки и направляющие конвекционные потоки через камни. Экраны сокращают время готовности бани, увеличивают эксплуатационный ресурс печей и создают комфортный микроклимат.